Всем привет! Привет, мужики! Сейчас за нашими спинами готовится к выезду вездеход МУЛ Республиканской службы спасения. И для чего он готовится, Серега? Завтра мы покажем, выйдем со спасателями с Республиканской службы спасения и покажем примерно, как нужно выжить в лесу и попробовать вариант самоспасения. Почему? Потому что десятки людей ежегодно теряются на огромных просторах Якутии. Большинство из них спасают именно отважные якутские спасатели. А мы в нашем выпуске, тема основная нашего выпуска о том, чтобы, как уменьшить работу спасателям и попробовать все-таки выбраться из леса самому. Ну и, наверное, самоспасение – это штука универсальная, и это будет интересно не только жителям Якутии, но и жителям других регионов. Мы покажем достаточно универсальные способы ориентирования на местности, в таежной лесистой местности. Спасибо нашему вездеходчику Василию Егорову. Все, пойдем выживать, ребят? Да. Приехали. Как настроение? Настроение прогулки. Как показалось нам, мы Завтра заберите. заехали Послезавтра. Когда-нибудь. отсюда выйти к цивилизации, да? Не по этому пути, а сейчас вглубь зайдем, самостоятельно заблудимся и постараемся сделать такой материал, чтобы это выйти к цивилизации. Вездеход уехал, и первым делом мы покидаем Сосновый Бор, где высадились. Все-таки там было просто сориентироваться, да и слишком весело и ярко. Сложно представить себя на месте человека, попавшего в беду. Вслед за Валерой мы углубились в тайгу. Нас встретил однообразный и труднопроходимый горельник. О, вот, друзья, обратите внимание, след небольшого лося. Первая встреча с диким. Вот это тоже таях-то. По-якутски лось таях. А вот следы. Серега, Да. расскажи нашим зрителям, почему мы выбрали именно эту местность, а не какую иначе. Здесь есть все основные ориентиры. Речка. Где-то здесь должна быть избушка, в которую мы выйдем, я надеюсь. Здесь есть трасса, по которой мы сюда, собственно, и приехали. Здесь есть основные сценарии самоспасения. По ходу первого этапа перехода Валера рассказывает, почему люди теряются. Первая причина – неопытность. В группу риска попадают городские жители, редко бывающие в лесу, и дети, у которых просто нет даже базовых навыков по ориентированию. Вышел в лес, и им кажется, вот это дерево, ну вот, чисто вот так, то, что есть, а они не оценивают себя вот в пространстве, не видят, да? То есть за деревьями леса не видят? Да. За деревьями следующее дерево, они не чувствуют себя в пространстве. Сколько они прошли, на какое определенное время прошли. Вот это вот и называется потеря ориентировки, да? Вторая причина – метеоусловия. Даже опытный таежник может заплутать в густом тумане или внезапной метели. В таких моментах и опытным людям, и знающим местность, да, тоже может. А бывало, что ты сам вот терял ориентацию вот из-за погодных условий? Да, вот, конечно, если ты время свое упускаешь, да, и попадаешь в сумерки, вот в таких тоже, конечно, человек теряется. Третья причина – состояние здоровья. Из-за него рискуют заблудиться пожилые люди, люди, получившие травму во время перехода, и инвалиды. Сюда же входят потеряшки, заблудившиеся на пьяную голову.
алкогольное опьянение тоже к этому можно Ну отнести, да, да? у нас Вот. очень много поисковых только из-за Да, того, ну что вот, пьяные заблудились. охотничья компания вышла, ну там повеселились и кого-то обидели или кто-то ну, какую-то выходку сделал и в пьяном состоянии куда-то в лес ушел, а очнулся утром, да, например. Это тоже, ну, эту категорию я тоже к здоровью могу. Четвертая и самая частая причина – банальное незнание местности. Большинство потеряшек перед походом даже не удосуживаются узнать самые простые ориентиры. Если ты даже знаешь, определил север-юг, да? Если ты не знаешь сам район, сам местность, то как бы ты ни даже вот по север ты определил, где север, да? И тупо туда идти, какой смысл? Если ты не... Хотя бы примерных ориентиров нету. У каждого должно быть в голове четкое понятие, да? Например, хотя бы вот такой вот, мы машину оставили здесь, с южной стороны, например, да? Ага. От машины отойдем хотя бы вот в километражах или во временном отрезке, да? Вот 30 минут мы отошли, например, с южной в северную сторону, да? И там обозначить, вот, если туда идти, да, например, дальше на север, то мы попадем в ЛЭП. Да? Вот такие ориентиры. ЛЭП, речки, реки, трассы, тракторную дорогу. Вот такие ориентиры надо всем сказать. И обозначить то место вот хотя бы квадратно. Разделить, чтобы если даже человек потеряется, он вспомнит, в какой-то стороне должен быть ЛЭП, в какой-то стороне этот ЛЭП ведет в такой-то поселок, населенный пункт. Как и в путеводителе хичхайкера по галактике, все руководства по выживанию дают один самый главный совет – сохраняйте спокойствие. Трезво оценив обстановку, можно сразу выпутаться из беды. Ну, Валера, мы, конечно, условно, но заблудились. Что нужно делать? Ну, во-первых, надо успокоиться, собраться с мыслями. Можно сразу выйти из ситуации, успокоившись, да? Вспомнить обратный путь. Ну, банально вот так может быть, да? А если не вспомнишь, тебе нужно, ну, свои вот, как я уже высказался, ориентиры вспомнить. Кроме того, если вы заблудились, не стоит забывать про то, что есть у каждого в кармане – сотовый телефон. В определенном случае гаджет позволит вам не только сообщить о беде в Твиттер, но и спасет вам жизнь. Если вы абонент одной сотовой компании и находитесь вне зоны покрытия своей компании, но есть зона покрытия другой компании, вы можете все-таки вызвать службу спасения. Телефон горячий, да, номер, он работает всегда и для всех абонентов других сотовых компаний. 112, номер 112, Валерий говорит. В вашем телефоне, в большинстве современных телефонов есть GPS. На тех же самых программах «Советская карта» и других картах, Google Map, например, можно включить геопозиционирование. Вы, как точка на этой карте, можете увидеть себя и уже использовать ориентиры. Чем удобна военная советская карта, она размечена на квадраты периметром по 4 километра. То есть вы уже можете знать и расстояние примерно прикинуть, свои силы, ну и так далее. То есть... Добавлю, что, допустим, если вы когда-нибудь устанавливали до этого точки в телефоне, да, то вы можете, в принципе, даже, ну, допустим, я отметил когда-то давно дачу своего приятеля в телефоне. А потом заблудился и просто исходя из своего положения относительно дачи моего приятеля, я смогу тупо сориентироваться и выйти на трассу, на железную дорогу, ну, на что-то такое достаточно большое, мимо чего я никак не пройду. Но в Якутии зона покрытия сотовой связью ничтожна, и позвать на помощь по телефону мы не можем, и поэтому продолжаем идти. В рамках недавней высокогорной подготовки мне дали очень хороший совет. Чем медленнее идешь, тем дальше пройдешь. Во-первых, меньше шанс, что ты обо что-то споткнешься, наступишь не туда, сорвешься куда-нибудь в пропасть или во враг. И, конечно, потребление энергии меньше. И ты видишь, куда идешь, можешь анализировать местность. Не надо идти куда-то напропалую, бежать, спотыкаясь, пытаясь найти дорогу. Но стоит идти медленно, оценивать обстановку. Мы не паникуем, да, мы четко действуем, да? Чтобы найти
хотя бы основные ориентиры, да? Вот, например, вот валежина, да? Сейчас я сберусь на него, чтобы оглянуться вокруг. Может, я где-то вдалеке или вблизи избушку найду, или как что-то сотворю, да. Поэтому этими надо не пренебрегать, не стоит. Вот опять-таки посох у меня уже работает, палочки в руках. Что-нибудь есть, Валер? Вот, например, забрался я, чтобы осмотреться. Все-таки, да, вот, сначала был лес такой одинаковый, да? А теперь вот, забравшись, я уже вижу сосновый лес, вот, по которому идти будет намного проще, чем по этому качкарнику, по мушарнику этому. Так, ну и вот так смотрю. Может, я где-то Что-нибудь полезное. что-то полезное для себя. Может, триангуляционную вышку найду. Да, кстати. Кстати, вот говоря о триангуляционных вышках, конечно, они все уже, им лет по 50 уже, да? Они уже не способны практически выдержать вес человека. Я надеюсь, сейчас мы пустили фотографию какой-нибудь триангуляционной вышки, чтобы вам было понятно. Но, тем не менее, спасатели во время поисково-спасательных работ все равно осматривают все триангуляционные вышки, потому что человек существо такое, оно тянется даже к следам того, что люди здесь когда-то, но были. То есть может случиться так, что особенно ребенок просто сядет вот под этой вышкой и будет сидеть, потому что там он чувствует себя не очень одиноко, что ли. Вот, друзья, смотрите, это старый противопожарный ров, который был выкопан уже, судя по всему, пару десятков лет назад, чтобы остановить какой-то пожар бывший. Скорее всего, вот этот. Куда вот мы сейчас выйдем. Стоит сказать, что вот не стоит ни в коем случае идти по этому противопожарному рву. Он похож на дорожку, он похож на тропинку, но он никуда вас никогда не приведет. Ближе к вечеру нам пришлось промочить ноги. Причем пока мы хлюпали кроссовками и отмахивались от туч комаров, опытный таежник и спасатель Валера даже обрадовался тому, что мы вышли на болото. Валера, вот зачем мы вообще зашли на болото, рассказывай. Ну, мы нашли болото, да? А это хороший факт того, что с каждого болота начинаются ручейки. Ключ начинается, да? Если так сказать. Если мы сейчас найдем направление к самого ключа, да, куда он стекается, каждый ключ, от каждого ключа, с каждого ручейка набирается Речка побольше. да, уже ручей начинается, да, стекаться. И с каждого ручья начинаются речки. А речки это уже испокон веков люди ближе к воде, да? Вдоль речек могут быть дороги, охотничьи тропки, охотничьи домики. Так что мы сейчас вот, благодаря тому, что мы нашли вот это болотце, ну, недалеко уходя, да, вот так в округе, попытаемся найти само направление вот этого ключа. Потому что из каждого болотца как-то, да, если оно не совсем широкая сеть болот, да, если вот такой, этот факт говорит о том, что отсюда вот начнется родник. Валер, примерно направление ты выбрал, вот ты уже эту Давайте, может, тогда обследовал. действительно разделимся и поищем. Если так сказать, да, мы пришли с той стороны. Там относительно, да, мы с какой-то возвышенности, если она вот минимальная, мы даже не заметили, мы все время ходили вот по плоскости, да, и мы вот на смешном болоте. Следовательно, надо будет искать вот примерно в таком направлении. Если бы ручей у нас впадал в ту сторону, да, мы болотце уже чуть там нашли. Следовательно, ну, как-то вот, мы чуть-чуть говорю, что радиус вот так где-то вот так надо брать. И вот так по кругу обходим, чуть широко. И ну найдем. Давайте тогда, не теряя друг друга, вот так вот выйдем и поищем, да? Да. Нашли край болота.
этой стороны сухо, а с этой стороны получается у нас мать. И мы по краю сейчас пойдем и попытаемся найти начало самого ключа. Вот уже, если так посмотреть, наглядно видно, да? Зверовые тропы, они вот по краю болота пошли. Они могут за простецки по самому ключу пустить. Вот здесь отчетливо видно. Вот зверовые тропы пошли. Видно же, да? А теперь, если прислушаться, уже из болотца, да, вот начинает вытекать сам ключ. Если так прислушаться, уже шум воды уже тихонечко слышно. Ну, Валерка, как опытный тундровик, убежал вперед. Мы немного отстали, тяжело за ним поспевать. Но, ну что могу сказать, мы переправились через эту речку. Ноги сохнут достаточно быстро, кстати, в кроссовках. Ну да, сейчас благодаря не такой уж и низкой температуре, даже здесь в Якутии ночью должна температура опуститься только до 14 градусов тепла. В принципе, какого-то дискомфорта это не должно вызвать у нас, я так Разве полагаю. что, главное не натереть ноги. Мы вот только поэтому и отстали от Валерки, потому что он бежал, у него портянки, ему проще, а мы... Да и чего греха таить, мы же все на камеру снимаем. Ну да. Так что давайте пойдем. Он что-то нам уже машет рукой. Пойдем за Валерой. Так, ну что, где-то здесь он кричал. Валера! Сейчас, идем. Вечером, хотя сил было еще достаточно, наш проводник скомандовал привал и подготовку к ночевке. Для этого надо было развести костер и подготовить ночлег. Чуть-чуть вот маленький с горки, если чуть заметить, да? Этот костер здесь чуть внизу у нас будет. Ну, если получится, здесь экранчик сделаем, чтобы у нас ветер как бы не гулял. Как-никак мы без одеяла, да, вот так. Здесь лопника настелим, а в нашем случае лопником будет у нас ветви листвяка. Сейчас я прорубаю вот чисто ветки вот ножом, да? Получается, ну, можно целиком прорубить, вот такие тонюсенькие, но как-то жалко и чисто по веткам, типа вот такая вот обработка. Ну давай ты нам, Валера, покажи, и мы тоже порубаем. Вот так вот. Вот так. Вот такие, да? Да, вот такие. Почему его делают, да, вот такой лопник? Он отделяет от влаги земли, да, тебя. Чем толще ты делаешь, тем он от влаги отделяет. И плюс между ветвями у тебя типа воздушной прослойки получается. А воздушная прослойка, если так, ну да, это теплоизоляция. Да, типа теплоизоляции. Ну вот, типа вот такой лежанки сделаем, чтобы всем втроем вот так удобно ногами, да? Здесь экранчик сделаем и спокойно отдохнем. Вот эти, кстати, они могут нам сейчас прослужить для постройки нашего тента дальнейшей. Ничего не проходит так. Вот такая вот палочка. Валер, я так думаю, еще и ТТ надо сделать, да? Чтобы нас не сожрали ночью совсем. Ну сейчас время такое. Так, а теперь, уважаемые жители Республики Саха, объясните, пожалуйста, нашим жителям Центральной России, ну и вообще с нашей страны, что такое тюпте? Тюпте, ну, говоря по-русски, это дымокур. Он делается из кизяка, либо из таких достаточно, ну, не совсем смолистых, но вот из лапника такого делается замечательный дымокур, чтобы хоть как-то отогнать гнус. Кстати, будучи в лесу, необходимо издавать как можно больше человеческих шумов. Разговаривать, даже если вы один. Петь песни, ломать сучья, наступать на них. Во-первых, есть шанс, что вас услышат спасатели. Во-вторых, это вас в определенной степени
обезопасит от диких животных. Даже хозяин тайги, он не дурак и лишний раз с человеком связываться не станет, если услышит его заранее. А если внезапно выйдет из кустов человек, то он может отреагировать, скажем, неадекватно. Сейчас середина июля. Гон? У медведей начинается гон. Вот белые бабочки пойдут, бабочки по-якутски, лых, которые по лужицам сидят. Да. Есть же время такое, когда во всех лужицах Начало июля. очень много, во время праздника СЭХ, очень много белых бабочек. Вот это самый признак того, что начинается время гона у медведей. Но свадьбы у медведей бывают в местах более отдаленных. Они устраивают свои брачные игры как можно дальше от Человек. ну, от цивилизации, как можно сказать. Пока ребята там расплетают паракорд, занимаются другими полезными вещами, я вам покажу вот это вот. Видите? Похоже на готовый завтрак Несквик. Да? Но вот это вот. Это зайчий какахи. Уже высохший, давно высохший. И, ну, видимо, все-таки зайчья тропа здесь есть. И я знаю, что зайцы тут есть. В принципе, можно вот на этой зверовой тропе поставить силки. Но, тем не менее, пока у нас такой задачи нет и вообще сезона охоты нету. Так что пущай бегают зайчики, делают свой готовый завтрак. Я так технично замотал и в термоплат. Так, и Мне нифига он не дотянулся. ну-ка. Там, наверное. Пока ребята готовят, я вам кое-что расскажу об особенностях, скажем, якутского времени. Суть в том, что сейчас вы не смотрите, что так тепло, светло. Летом практически круглый год, практически все лето, начиная с начала июня до практически конца августа, в центральной Якутии белые ночи. То есть если в Питере это 2-3 дня, у нас это все лето это даже надоедает. Я, честно сказать, ближе к концу лета уже начинаю скучать по звездам. Ну, даже сейчас, если, например, сказать, я по часам, сейчас 22-25 примерно. Да, уже Ну, 27. по моему режиму дня уже давно пора спать. Баньки. По-нашему называется КСП. А по-русски должна быть лучина. Вот, видишь, как КСП горит. Ага, И, вообще и хорошо. бумага не нужна. Вот. Теперь все остальное можно. Буквально понадобилось несколько секунд. Одна спичка. С одной спички С одной спички, да. в тайге. Смотрите, друзья, вот такие вот втыкаем, просто банально говоря, палочки и вешаем на них кроссовки. При этом главное не вешать их слишком близко от костра. Все-таки синтетический материал, уголек попадет, прогорит, будет неприятно. Перед отдыхом нужно все просушить. Лучше подождать, да? Чем просушилось, да? Вот, например, Просушилось, перчатки да. Или футболки те же самые. Просушились, сухую надел и уже лег отдохнуть. Чтобы если, ну, допустим, придется линять, мало ли, чтобы одежда была на нас, а не висела где попало. Вообще. Сидим вот, ребята, паримся. Без бани. Да, вот такой вот якутский пар. Вот так. Иногда выживание может превратиться в такое достаточно, ну не то чтобы веселое. Мануальная терапия, это полезно. Да. Кстати, Валера, вот вспомни август прошлого года, да? Температура в Алёкме-то была звездец какая. Да. И тем не менее ребенок выжил 2 недели. Но большую половину все-таки щенок.
Да. определенное тепло, да? Определенное тепло Аккумуляция тепла ребенку Мгм. исходила от от щенка. собаки. Да, от Но этого тем не щенка. менее он же через какой-то промежуток времени вернулся. Он вернулся, а после этого мы через 2 дня уже нашли. Через 2 дня ее. Ну, Все-таки 2 дня. Да, через 2 дня. Да, маленького. Но- И самые холодные ночи, вот когда Да. на утро щенок пришел, я вот помню, я вот эту ночь нормально услышал. Даже в спальнике минусовом моем влажно было, поэтому спальник промок к утру, даже в палатке. И это был звездец просто какой-то. Но, надо сказать, мы ровно успели. Или это словосочетание не подходит. Ровно, да? Да. Мы чуть-чуть успели, можно так сказать. Да, мы в последний Потому что, момент когда успели. они нашли, у нее же в конечности мало же этого. Да, мало, она Вот уже не тогда- ходила, по да. сути. Она бы там осталась до Да. этого. Хотя речь все ясная была, да? Да. Но, конечно, она же вот в таком положении. Вот, да? Ага, да. Мы Она вот, не знаем, сколько в таком она. она положении. истощилась, и она вот так вот сидела, она бы оттуда уже не встала. бы. Это положение вот сохранения тепла как бы, да? Вот Да. в таком положении, как в утробе, вот так, Ага, вот так и только просидела она. Просто Бог знает. да. Но все-таки счастливая была операция, да? Да, счастливая. Лучше не было операции. Счастливым После- концом. После этого лучшей операции пока не было. Валерий, вот по поводу сегодняшней ночи как раз и спрашиваем. Сколько раз будем ночью вставать, поддерживать костер? Ну, можешь рассказать. Дымокур, костер. Дымокур или костер, по идее, надо оборудовать так, чтобы было безопасно, да? Но дымокур делается так, чтобы вот сейчас мы его здесь землю расчистим, Ага. и вот эти веточки сюда положим, да? Да. Вместе с углями. Чтобы он до нашего сна уже с этого нас оберегал от этих, да? А мы, Как уснем, будет проще уже. нет, как уснем, и вот этими веточками Ага. чисто лица и эти открыть часть тела закроем. Ага. И мы уснем и отдохнем. Итак, друзья, давайте подведем итоги дня. Сегодня мы сделали очень много. Мы уехали из города Якутск, мы узнали, как совладать с паникой, да? Как выбрать направление движения благодаря Валерии, который нам помогает сейчас и держит камеру. И мы вышли к болоту. Самое главное, я думаю, к болоту, и уже у нас есть определенное направление движения. Серега, какие у тебя впечатления? Ну, у меня на самом деле неожиданно для себя, для меня это такое маленькое приключение. Я в тонусе, мне ничего не болит, я не чувствую никакого дискомфорта. И что греха таить, Апанас, и ты бы тоже так не кокетничал. Все-таки больше 30 лет мы прожили в Якутии, для нас это довольно, ну не то чтобы если привычное, но как бы Ну, это не экстрим. это не экстрим на самом деле, но очень интересно. Я вас уверяю, с Валерием ходить по тайге, это как с профессором Паганелем из «Дети капитана Гранта». Да. Так что ночь у нас будет очень длинная сегодня. Конечно, все сушится. У нас есть ночлег, но гнус. И мы пока прощаемся с вами, потому что... Почему? Потому что нам нужно спать, нам нужно набираться сил, у нас камера может разрядиться. Здесь в тайге нету розетки на 220. Есть на 110, на 220 нет. Ну ладно, спокойной ночи, увидимся утром.